Як на шалуйся похож, та ні. Ой. Фу. Краще вже слімс. Якщо вже курити, то цигарки, а краще не курити взагалі. О. Ой, вообще, пише дівчинка, доброї ночі, дивлюся ваші ефіри, зараз іде, що хочу розповісти. З приводу цієї електронки. У мене від них лопнула судина в горлі, кров текла без зупинки, зробила КТ легеня, рідина з електронки пузирями в легенях. Якщо вже дуже хочеться, краще курити цигарки, сам лікар мені сказав. Краще не куріть нічого електронного, ні електронки, ні айкоси, ні гло. Це я пишу, дівчинка пише. Накурився, блядь. Фу. Я не буду больше курить, не хочу. Но все-таки не зря именно курилки запрещают во всех странах мира. Ну да. У нас таки все говно. Думай, не кури, голос потеряешь. Не президент и не банкир, но для меня номер один. Ой. Только что в Запорожье. Я недавно видела пацана, рак гортани от электронов. Ой, боже. Да надо бросать. Нет, это не шутки. Все, поигрался, похуялся и до свидания. Че подрочить лишний раз, блядь. Правильно. Да, рак гортани я видел, работаю в больнице. Спасибо, что разблокировали. Главное, что я не разблокирую, а с другого аккаунта. Хочеться якісь фрукти. Якісь фрукти хочеться. Что мне делать? Что мне выпить? Где гречишний чай? Нема фрукти ніякої. Я пришел домой, знаете, ездил на игрень к родителям Коли.
Ехал назад, уже усыпал просто. Так, и вот еле доехал, уже не помню, как я в ворота заехал. Пришел в душ и упал, блядь. И просто вырубился. Открыл глаза в 9 вечера. А лег в 7, наверное. Дмитровские аристократы. Вчора була в Дніпрі, між вашого балкона. Мало надію вас побачити. Да что ж вы думаете, я стою на балконе и вечно выглядываю? Честно говоря, я себя неловко чувствую, когда люди снизу кричат, я как-то, господи. Сегодня все 4 футболки, 4 кубка. Бессовестно. Я вспоминаю эту торговлю, мне плохо. Я так мучаюсь, когда никто ничего не покупает, я сижу без дела. Потом представляешь, что мне все это ночи на почту. Молоко с медом выпей. А у меня дома прям молоко. Это вот в легких что-то. В бронхах прям. Коля бізнес зробив і втік. А нього там беруть нормально, я ж не бачу. Привет. Не піду ні к якому врачу. Я врача вообще боюсь. Берут. Меда много. Самый или отдохни, просто они тебя так надолго не хватит, задумайся, ты провалишься. Остановитесь. Ирочка, привет, зайка. Спасибо. Він не втік, торгує в Києві, причому успішно, Надія. А я бездарно торгую. Да, гречишный чай тоже. Он в разных у меня ипостасях. Куцяо. Гречаний китайський чай, куцяо. Китай. Склад гречаний китайський чай без ГМО. Можно варить и настаивать в термосе. Были у тебя нету? Нет, слава богу. Мед есть не хочу на ночь мед. На варе не было, слава богу, бог не было. Тут это. Коля переманил тебя как покупатель. Киевский филиал Джинса показывает лучшие показатели в продажах. Ой. Ну и слава богу, хай торгують. Что за чашка странная? В смысле странная? Чайная пара. Странно. Так, это с буфета. Я пользуюсь всеми чашками, что гости когда приходят. Я люблю всем пользоваться, что у меня есть. Вот если не пользуюсь, сейчас Дима позвонит в дверь с антибиотиками.